Всем привет, с вами Дэн, и сегодня мы продолжаем играть в Майнкрафт, и я заспавнился не то чтобы в деревне, а на крыше деревенского дома. Удивительно. Булыжник, добавим дерево. Прыг-скок, прыг-скок. Так, вы все прекрасно знаете, что деревни надо грабить и похищать жителей, заражать их, чтобы получать скидки. Но пока что у меня слишком маленький этап развития, так что просто разграблю деревню. Ягодки я тоже не против сорвать. Кстати, если кто не знал, маленькие ягодки не наносят урона. И это у них можно падать. Так что это, так сказать, эквивалент ведру воды. Что-то у нас картофель, это пригодится. А это нет. Хлам. Мне повезло, что я О, кстати, вот тут морда кота, вот она. Мне кажется, или тут летал Гарри Поттер. По-другому я не могу объяснить летание этого костра. Ну ладно, пусть будет как необычная особенность. Тут у нас что? Опа. Верстачок, где еще больше еды. Отлично. Заберем квадратку. Да, я же мажор, заберу 2. Я мажор. Мне скин такой вот. Без. Я, кстати, себе его скин не менял. Он сам как-то выглядит, что мне поставился. Опа, еще больше ягодок. Пока что я в основном собираюсь набором еды. Но скоро надо будет заняться постройкой дома. У меня такое чувство, что тут нет голема. Плохо. Но если тут есть и голем, и кузница, это будет отлично. Вон там наш летающий ковер. Костер. Так, это что еще за здание? А, это то, которое я залутал. Давайте паркурим по деревьям. Учитесь и паркурьте, как я. Так же хорошо. Скок. Я ловкий. Отлично. А дальше куда? На предыдущее дерево. Потом опасный прыжок на это дерево. Опасный, потому что тут далеко. Еще прыжок. Ай. Так, никто не видел того, что я тут упал. А чё он мгновенно зарос? Прыг-скок, прыг-скок. Прыг-скок. Так. Надо найти, где можно чем-либо поживиться. В данном кадре есть отсылка, кто ее понял, скажите.
Интересно, найдете ли вы эту секретную пасхалку? Ну, потом только еще и тыквенный пирог, еще и дерево. О, отлично. Вкусно. Ну все, давайте уже начинать развитие. Сейчас, опа, тут вот. О, а по идее можно же построить дом? Там что, спавнер? А, нет. Так, тут есть немного рыбы. Смотрите, можно построить дом где-нибудь тут есть. Тут есть и рыба. И пещера. Тут можно будет залутать. Деревня рядом. Уголь вот. Хотя не. Построю где-нибудь другой дом. Так. А пока что буду из разряда все свое ношу с собой. Так, делаем кирку. Копай, копай, копай. Копай, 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 копай. Кстати, я раньше думал, что уголь можно добыть только каменной киркой. Ну, где-то года 2 назад я понял, что это не так. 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 Врум, врум, врум. Врум, врум, врум. Врум, врум. Врум. Врум, врум. Фигня. Ставьте лайки, если тоже считаете, что топоры лучше мечей. Ну а если ваше мнение склонно в другую сторону, то подписывайтесь. Посмотрим, кого больше. Пока что выигрывают топоры, потому что я ставлю 1 лайк. Так. Фига, тут ущелье большое такое. Ай. Ой. Что, у меня много еды? Так что могу быстро захилиться. Фига, тут ущелье. Опа, еще тут скалы всякие. Скок. Так. Добудем ценного материала. Угольку. Кстати, у меня почему-то врубился старый текстурпак. Это можно понять по яблокам. Вот этим вот. И еще можно понять по тотемам бессмертия. Кто знает, из-за чего у меня включился старый текстурпак. Я его не устанавливал. Ничего не делал, чтобы он врублялся. Напишите в комменты. Это, конечно, не сильно мешается. Но хочется все-таки почувствовать свежесть обновления и играть с новыми текстурами. Кстати, напишите в комментариях, кто с какого года играет в Майнкрафт. Честно говоря, я играю в Майнкрафт с какого? Не знаю, там
2019. Да, 2019-2020. И начал я, кстати, играть в Майнкрафт в 6 лет. А через год я стал снимать ролики. Вот такая вот предыстория того, что вы сейчас смотрите. Тем временем я уж успел покопаться в этом каньоне, выбраться из него, переждать первую ночь, выполнить достижения и продолжать идти искать вещи для развития. Овечка, ты мне не нужна? Ты мне не нужна, у меня есть кроваты. Так, идем дальше. Я хочу найти какое-нибудь необычное место, но при этом там должно... Вау! А не, я его лутал. Или не его? Его. Вон. А нет. Да, но там должно быть... Вот мои доски. Я этот каньон только что лутал, значит я по кругу шел. Так, я что-то походил. Вот. Бежим. Кстати, ягоды это очень хороший стиль питания, потому что восполняют они по 1,5, а найти их можно легко. Вот видите, по снегу, по льду. Чё у меня, блин, врубился старый текстурпак? А хотя откуда я знаю? Может, оно у всех сейчас так? Не думаю. Может, это вообще особенность какая-то новых версий. У меня пойдет ли белая медведица, если я буду рядом с этим чернышем? Да! Уберите защитников от экранов. Всех убрали? Отлично. Продолжаем. Можете им показывать дальше. Ай. Больновато было. Хорошо, что я у медведицы дал ей треску. Опа, медведица с детенышем. Детеныш мешает ей бегать. Рискнешь. Летай. На бой со мной. Хотя... Да. Нет, топоры круче мечей. Чуть я тут не вижу северных волков, только медведец. Аракири 300, да. Тыщ, быщ. Еда, уху. Отдохни, косолапый, найди там рыбу, чтоб с тебя хоть что-то выпадало. О, повернулся, ему не понравилось. Ай! Ты что тут, самый смелый? Чё ты на меня быкуешь? Бык, а? Тоже мне. Существо похожее на то, что умеет быковать.
Я тут один умею быковать. Вы должны меня бояться. Я смелый, сильный, быстрый, ловкий и ударочный. Так вот покрадусь, потом бам! Кто-то считает спрутов полезными. Нет. Нет. Вот чисто ради интереса. Вспомните, когда вы в последний раз тратили свое время на то, чтобы убить спрута, сделать, написать что-либо в книжке, сделать книжку с пером. Разве вы на это что-либо тратили свое время? Конечно, нет. Так, тем временем я нашел какую-то. Опа, что если мне поселиться в глыбе льда? А разбудить можно медведей, они как бы рыбу дают. Хотя рыбу можно ловить. А поселюсь-ка я действительно в глыбе льда. Так. Окна можно сделать из полублоков или заборов. Натаскать сюда земли, будут деревья. Или может вот и. Нет, какая-то маленькая. Вот тут и вода есть. Ну ладно, вон там я поселюсь. С вами был Дэн. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, ждите второй части. Ну и всем бай-бай!